Они пили, пили, и вода в пруду высохла. Но воды тебе не пить, помни. И стали они вместе
хочу любого, а кричу. Утром взял заяц кувшин и пошел к поводу. Набрал он с собой ремней и кружечку с медом, но еще издалека заметил, как колодец охраняет газель. Смотрю во все стороны своим большим и красивыми глазами, чтобы ты из него не напился. А что это у тебя? Дай-ка отведать. О, как сладко! Дай мне еще. Нет, а потом, как увидишь своими большими глазами, что медом не слышишь, маленькая кружечка, как войдешь своими острыми рогами и отнимешь у меня все. Войдя, привяжу тебя к пальме, и тогда дам тебе меду. Вот я жру пальмы, хи-хи, вот я уже закрыл глаза. Я тебе не дам, я сюда поводу пришел.
взял с собой островные кувшинчики. Доброе утро, Кеф. Я скакал тут мимо, а потом думаю, вот это Александр, там царем зверей. Сейчас зверей, а тебе не хочется отведать сладенького? На, попробуй. Боюсь, тебе больше давать. Ты такой гордый, отнимешь мне все. Давай я привяжу твою сильную лапу к пальме, а чтобы гордость твоя не страдала, сначала завяжу твои глаза. Thank you.
грозит беда, да боится дружных повсюду и всегда. Никто нигде и никогда, да, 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 прожить не сможет без труда, да, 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 прожить никто не сможет без труда. Все устали зверски, но слез и жалоб нет. Работа, как известно, здоровью не во вред. Никто нигде и никогда, да, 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 прожить не сможет без труда, да, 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 прожить никто не сможет без труда.